Поздним вечером Лена сидела одна дома. Родители уехали к родственникам, и весь старый дом достался ей. Ветер гудел в трубе, половицы скрипели, но она старалась не обращать внимания. Около полуночи она услышала тихий стук в окно. Сначала подумала «ветка», но стук повторился, ровный и настойчивый. Лена подошла и осторожно выглянула во двор. Там никого не было. Она вернулась к телевизору, но через минуту стук раздался снова, громче. Девушка, дрожа, подбежала и дернула занавеску. В окне отражалось ее собственное лицо и еще одно, прямо за ее спиной. Лена резко обернулась, комната была пуста. Но стук продолжался, теперь уже с обеих сторон дома, будто кто-то ходил вокруг и искал вход. А потом лампочка в коридоре начала мигать, и из темноты послышался тихий шепот «Я уже внутри».